Обещание радуги. Каждый день похож на предыдущий. Кажется, что ничего не происходит. Нет никого на расстоянии протянутой руки. Некому подтолкнуть купели, где возмущаются воды, чтобы дать исцеление первому, погрузившемуся туда. Я обживаю одиночество в келье мегаполиса, монашескую жизнь, в которой келья всему научает, терпению, смирению, упованию, надежде и любви. Смотрю в окно на смены сезонов, новые листья и яркое солнце, шелестящие листья, закрывающие солнце и небо, торжественные листья, постепенно открывающие небо, черные ветки без листьев на мрачном пасмурном небе, крики уток, создающих пары поутру, щебет птиц, начинающийся все раньше с увеличением дня, детские крики, да начинающиеся все позже темноты, иногда вой собак и лязг мусоровоза, и тишина, тишина, тишина. Мне кажется, что жизнь остановилась, по крайней мере, моя жизнь. Но моя Рио-Абаджо, река под рекой, никогда не останавливает свое течение. Она несет меня в лодке безмятежности и тишины к новым землям и к новой я, которая будет населять эти земли. Радуга никогда не обманет. Обещание радуги.